Я учусь в 3 классе. Я Свят Анастасия, я учусь в 3 классе. Я Чехарамина, учусь в 4 классе. Мы хотим вам представить нашу модель космической лаборатории, которая изучает планеты нашей Солнечной системы. Вот эти машинки нужны чтобы находить всякие находки. Вот эта лаборатория, тут раскапывают всякие раскопки и смотрят, какие они. Вот это зона отдыха. Вот тут запасные колеса. Вот тут такая зона, если загорается красная кнопка, значит воздух в базе уменьшился, а если зеленая, значит все хорошо. Вот это лифт, чтобы подниматься наверх и смотреть на все остальное. Эти трубы передают воздух. Это аварийный выход, а это переработка воздуха, чтобы набирать воздух в баллон.